Розпочалися урочисті збори з нагоди 8 березня з привітань. Оди представницям чарівної статі проспівали голова Севастопольської МДА та голова міськради. Також найдостойніших Севастопольських жінок за видатні заслуги перед містом та всією міською громадою було нагороджено відзнаками та грамотами. Дякую, дорогі. спасіба Дякую за те, що ви приносить вашу красоту доброї засідання. Благодаря ваших імстані замовчі Продовжується життя і розвідає любов. Ми завжди наші на вашу допомогу, світу в піддержанні міра і согласі нашому домі. Каждый, кто как раз побывал в нашем городе, знает, севастопольские женщины отличаются особым манером и передаваемой южной красотой, душевной щедростью и гостеприимством. Дорогие наши мамы, бабушки, сестры, подруги, коллеги, пусть ваши глаза лучатся только добрым и радостным светом, пусть по-настоящему вас любят, берегут и ценят, а мы, мужчины, будем окучивать ваш труд и докажем всему миру, что Севастополь воинственно достоин поклонения. Искренне желаю вам и вашим семьям! крепкого здоровья, счастья, удачи, душевного тепла и благополучия. Любите, будьте любимы и счастливы. С праздником! И Слава. Уважаемые, дорогие, прекрасные женщины Севастополя, от имени Севастопольского городского совета, наверное, от имени всего депутатского корпуса, я искренне поздравляю вас с замечательным праздником, международным женским днем. Пожалуй, нет такого праздника, который бы соединил в себе самые прекрасные качества человека, качества женщин. Это материнство, это доброта, это милосердие. В этом празднике все, все те качества, которые присущи нашим севастопольским женщинам. Уважаемые женщины, за отзывчивость, тепло ваших сердец и неиссякаемый жизненный оптимизм. От всей души желаю вам уверенности в завтрашнем дне, любви, внимания, заботы родных и близких, мира и надежности. Праздник родившихся. Приветились ним весны севастопольских женок и наших захисники. Представники командования двух флотов изняшли богатую щирых та чудовых слив для прекрасной половины людства. Позвольте мне от имени Военного совета Военно-морских сил Вооруженных сил Украины сердечно поздравить вас с самым светлым и нежным праздником весны. Этот прекрасный праздник символизирует собой искреннее уважение к женщине, пробуждение, обновление всего наилучшего что наполняют наши сердца и души. С давних времен, когда мужчины шли защищать свою землю, именно женщины оставались хранительствами, хранительствами, домашнего очага, вели хозяйство, воспитывали детей, а в случае необходимости с оружием в руках становились на защиту нашей родной земли. В годы Великой Отечественной войны на хрупкие женские плечи легло тяжелое бремя потерь физических и моральных решений, самоотверженного ратного труда на фронтах и в тылу Ради нашей великой победы. Вам, героиням фронта и тыла, наш низкий поклон. А также искренне поздравляю женщин, связавших свою жизнь с вооруженными силами и военно-морским флотом. Слава благодарности я адресую женам военнослужащих. Они являются надежной опорой своих мужей. Поздравляю вас с самым прекрасным праздником! Посмотрите на улицу. Весна, день весны. Счастья вам, здоровья! То, что вы всегда рядом с нами, то, что город Севастополь не, не, не может быть без моряков, то, что город Севастополь не может быть без прекрасных женщин, это исторически сложившаяся традиция. Поэтому мы всегда рядом с нами, так, мы всегда рядом с вами, так же как и вы рядом с нами. Вы наша поддержка и опора. Мы ваша, как было сказано, защита, хотя еще неизвестно, кто когда кого защищает. Наверное, иногда и вы нас. Поэтому щастя вам здоров'я, саме головне терпіння, любві, щоби ви завжди такими, якими ви є. Спасибо, з праздником вас. Привітання продовжилися к чудовим концертом. Усі присутні були у захваті від виступів муніципального оркестру під керівництвом Володимира Кіма та юних скрипалів, вихованців музичної школи номер 1 Мама я безконечна. слышать,